Уже побачил, да? Так, а где машина? Вон она стоит. Уже увидели. Представьтесь, будь ласка, добрый день. Доброго дня. Доброго дня. Представьтесь, будь ласка. Как, потребно. И доставьте удостоверение. Что, убегаем? Чушок. А? Ну не знаю, а куда вы пошли? Все нормально, там крутые номера, можно, можно, можно стоять. А вот, что, у вас милый, да? Нет, yeah, у нас тут стоянка. А, ну все, да, никаких вопросов. Да, три машины, как положено. Просто тут вот парня побили недавно, он вступился за, ну, за обычного человека, который ехал, вот, говорят, там дорогу спрашивал с капотом, ну открытым. Так вы не представились, молодой человек. Представьтесь. На, на мое законное требование гражданина Украины. этим а водителем? я что не имею права поинтересоваться что ли? А я сейчас что не водитель, я на велосипеде подъехал на. Ну. Отказываетесь? Последний раз спрашиваю. Вот видите? Это вы так что? Это вы так проходите иллюстрацию? А ваше начальство вас подставляет? Я вас прекрасно понимаю, но вы, ребята, не тем занимаетесь. Не тем. Уже люди, люди, люди пишут вовсю, что вы здесь, здесь истории поставили новый пост у нас возле театра. И еще здесь параллельно, на, на, вот, на Марии Ривненской. Вон ваша машина стоит. Вы будете представляться или нет? Блядь. Я же так, я же так, вот, все, вы отказываетесь представиться, да? Здоровье, не, отказываетесь представиться? Отказывайтесь, меня не закрывает машину сейчас, все, все нормально. Вы, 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 все как эти, одинаково, как попугаи говорите. Отойди, я бы тебя раздавит, вот так, вы так что, переживаете за меня? Пишите. Давайте, конечно, свидетелей и пишем. Составляю протокол. О, молодец. Что, вы отказываетесь представиться? что нет документов? Уважаемый, представьтесь. Полный игнор, да. Что, тяжело показать посвящение, что И сюда берем телефоны, начинаем звонить, подтягивать, да. Вот здесь человек стоит, снимает, да. А что вы не можете объяснить свою причину здесь нахождения? Не, ну при Ну, я же могу поинтересоваться. Мы же тоже платим деньги за форму, за машины вот эти вот. В конце концов, я же, я приватный предприемец, вот. Сплачиваю, сплачиваю податки, на них купляются эти машины, вам, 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 вам это, форму. А вы там со мной так, вот так говорите, как будто я там, не знаю, ну, с самое последнее место в этой жизни, а? Ну, так вот, ну, так что вы не можете представить? ну скажите, скажите, пожалуйста, вот почему вы здесь находитесь постоянно? Вот? А что именно здесь вы забеспечиваете? Забеспечиваете в инших местах, там где погана дорога аварийная. Вот. А что, что, вы стоите? Не я, я, не вижу здесь, вот, не вижу ничего такого, что здесь надо, надо вот, прям вот срочно обеспечивать. А, можно, можно, конечно. Но вы меня не интересуете, тем более я имею право снимать только человека в форме. Вот и все. Ну что, вы отказываетесь представиться? Я последний раз спрашиваю.